сегодня мой образ для автоледи Иваново – это день флага, который состоится завтра, 22 августа. Ну и, конечно, Олимпиада. Мы болеем за наших спортсменов. Мы их поддерживаем и своим образом, своими флагами, своими цветами, бело-синий, красный, мы хотели сказать о том, что мы с Россией. Я люблю Россию! Живая ты моя, не скрою, и прикасаюсь я к тебе. Люблю тебя я вот такую, а ты меня люби вдвойне. 10 лет за рулем дают мне возможность показать всю свою радужную интересную жизнь. Посмотрите на мою ласточку, какая она красивая. Такая же моя жизнь. Спасибо моей прекрасной принцессе за то, что она меня возит в моей радужной-радужной жизни. Я автоледи. Рулю как автоледи. Рулю как автоледи. Рулю как автоледи. Я рулю как автоледи. Хожу как автоледи. Смотрю как автоледи. Я смотрю как автоледи. Смотрю как автоледи. Ору как автоледи. Ору как автоледи. Ору как автоледи, ору как автоледи. Я автоледи, я автоледи, леди. Жгу как автоледи, жгу как автоледи. Я жгу как автоледи, жгу как автоледи. Я автоледи! То я решила сделать машину в стиле бэчвер. Ручки наши золотые, что хотим, то и творим. Ткани вместе собирали и машину украшали. Вольво ярче стал у нас. Наша Маша Автоаз! Машка победит. Хочется признаться сразу, что машины я потеряла. Хороша с тобою и не только. Будет свадьба, юбилей, украшаться. Я считаю честью даже. Я много времени рулю и путешествовать люблю. Люблю дорогу, скорость, драйв. Ловлю я от вождения кайф. Вхожу на трассе просто в транс, но я всегда держу баланс. Проблемы быстро я решаю, но ПДД все же нарушаю. Так, незначительно, чуть-чуть, когда спешу куда-нибудь. Мой образ сегодня олицетворяет как раз самую, что ни на есть, женщину на наших дорогах, потому что женщина всегда и красива, и нарядна, и успешна, и умеет водить машины, но и зеркала, и бриллианты всегда при ней. Американский полицейский. Возникла такая идея. Началось все с маячка, а потом решила сделать не русскую ДПС, потому что как-то мне показалось это сложнее, чем американскую. Вот и создался такой образ. Уродилась елочка в лесу, она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была.